Всем салют, я продолжаю играть в третьего Макс Пейна, у нас глава номер 2, и я разжимаю паузу и дальше смотрим фильм. A couple of days later, it was back to work, ferrying the boss's broad and his dipshit of a brother out for the night so they could recover from their brush with mortality. Then again, what did I expect? These were the kind of people who went to nightclubs in helicopters. Fabiana had brought her sister along, presumably so she could show off just how rich and empty her life was. And boy, was she about to learn the meaning of rich and empty. Max! Max! I was speaking to you! Sorry, what was that? Oh, I was saying we get into a lot of scrapes, man. Well, we're still here. Hey! Thanks to you, Max! I owe you my life. Boom. It wasn't just him, huh, baby? Oh, yes, Marcel. I'm sure you did a lot to save everyone. You were probably worried about getting blood on your stash. Very funny. Thank you, Max. I don't know what I would do without my sister. Mmm. Spend even more time doing something useful. You know she works in the favela. She's the good sister. Oh, shut up. What did you hear, Faba? More bodies turned up or people went missing. Well, it's horrifying. Did someone say Buzz Q? Hey. I'm just kidding, but it is a cool town, man. Hey, here we are. Saúde. Saúde. I love this place. I love this view. It's a real chill place to hang, you know? Do a little business, have some fun. I need it too. I've been working far too hard. Like a whore during Fleechy Week, as my roommate used to say. You like that, Max? That's pretty funny. Fabiana, it's too long. Você se lembra da minha irmã, Giovanna? Claro que sim, Fabiana. I'm glad you are still with us. Come, I heard what happened. I've missed you. I would have called, okay. But you know how it is. Didn't want it to bother you. Okay. Hey, Marcel, I think I might have an interesting investment for your brother. Well, call him up, homie. I haven't seen him for a while. Last week was Fashion Week. My God, Egypt, but so beautiful. You know Anastasia? Oh, yeah, I know Anna. Barcelona, Milan, he couldn't even make it in Germany. Now he comes back here acts like fucking royalty. I'll introduce him. Nah, I need to see that. Just give me a bottle of champagne, eh? This kind of place made me want to puke. I needed a real drink to deal with the electronic music and the robotic people. Fucking monkey from a fucking slum. He acts cool with me. What's that? Nothing. Say, Max, you're a man of the world. What are you fucking doing, man? About what? What do you do about life? Look at me, I'm standing in a nightclub, listening to music I can't stand. I'm 5,000 miles from home, I'm armed and I'm drinking. You don't
don't want to listen to advice from me, amigo. Oh, Max, I love you, man. You're fucking real, you know? Oh, shit. People. Fuck them. People get me wrong. I think I love a wrong woman. Oh, excuse me. Fabio! Fabio! Oh, ah, my nigga, how are you? Thank God he had left. A minute more of his drivel and I would have had to put a bullet in him myself. It soon turned out I wasn't the only one. Вот тут вот начинается самое жесткое и где может быть очень много проблем. И как обычно, с первого раза это практически не получается пройти. Кого я тут еще не убил? А. Hadn't seen it coming. Вау, у меня получилось, да? Прикольно. I just hoped I could get to Fabiana and Giovanna in time. Что, а ты не можешь взять второй УЗИ? Бери второй УЗИ, нафиг мне. А, нет, он по-любому будет с пистолетом одним, да? I knew if I didn't get to the girls soon, okay. They'd be leaving this place with either a price on their heads or a tag. А еще меня нельзя долго втыщить, потому что тогда у меня провалится квест. The doors had been chained shut. I didn't need my Portuguese for beginners phrasebook to work out what was going on. The guy making the noise was the boss. He was sending them around to cut me off from the other side. And sure enough, a few seconds later, I had some company on the dance floor. Так, пока что вроде все замечательно. There had to be another way out through the VIP lounge. Rich fools love a private exit. Воу. Ну, типа, бегаю, патроны собираю. Таким образом. Воу. А, я зря в этих стрелял, потому что там никого. Тут стекло было. Прикольный глюк. Ну, должен был, типа, этот быть slow motion. Как этот. Bullet. Slow bullet, или как это называется, я не знаю, этот эффект. Как пуля летит. Но что-то немного лагнуло и не сложилось. У них просто не сложилось. How's it going, bro? It's not good. Some guys took Giovanna and Fabiana. What? Jesus, Max. Hey, I'm on my way. No. Stay in the chopper. We'll need a way out of here. I'll go find the girls. Got it. They came out of there. They went that way into the lounge. Here, come here. Go. Get up. We can't stay here. I need you to lock this door behind me. Get everybody else out of here. Son of a bitch. Так, ой, это хороший, это был хороший. Воу, а тебя я не видел. Подожди, кто по мне стреляет? А, вот ты где. Вот ты где. Тебя не было видно просто. Окей, значит мы идем, так что патроны. Я не помню куда. Не надо, поэтому я буду тут везде. Воу. А, ты еще жив? Ну вот опять bullet time что-то подглючивает. Так. Ну, допустим, я пойду сюда. Я говорю то, что да, я не буду-то париться золотых оружия искать через улики. Потом, я просто иду по сюжету, да, и все. Я уже... Все улики, по-моему, я нашел. Пистолеты, ну, золотое оружие я нашел большинство. Поэтому мне нечего париться. Whatever the hell they were arguing about,
It was time for me to add my two cents. Ну давай. Кто? Ага, так тебя даже не видно-то отсюда. Ну давай тогда мы в прыжке зарешаем все это дело. Зарешали? Воу, почти. Почти. О, начинается. Начинаются всякие такие вот раздачи. Ну, вылазь, чувак, вылазь. Давай. Вот ты знал, что вот я сейчас выйду. И сразу же вышел он. Так, что мне надо? Что? Что? Подожди, там было вроде... Улики какие-то или как? Нет, мне показалось. А, вот, газету. Ну, мне газету не надо. Мне надо разве что, что мне может понадобиться, это аптечка, но нет. Тут нету их, походу. Ладно, тогда захаваю. They were still alive, at least. This crew was starting to look a lot like friends of the gatecrashers at last week's party. These guys had some real issues with the Broncos. They were back to finish the job. I figured this guy was still doing mine. Whoa. Так, следующий. Ах, есть, давай. Вот, замечательно. Так, кто тут остался? Походу, никого не осталось, всех мы быстренько зарешали. Ну, как-то... Я не знаю, даже скучновато, что ли. Но это пока что. Под конец, наверное, будет очень сложно их всех убивать. Надо бежать, потому что если я не буду бежать, то я их попущу. Но я хотя бы взял аптечку. Сюда надо, да? Да. They were headed for the helicopter pad. I had to get to the roof before Giovanna and Fabiana left on a one-way flight. I knew this was going to be a bad idea, but in the continued absence of any good ones, I decided to go with it. What a view. I guess my time in Sao Paulo wasn't quite the paid holiday in the sun I'd been promised. At least I was getting shot at by a bit of class of psychopath. These guys weren't messing around. This place was like Baghdad with G-strings. A couple of more seconds and I'd have given some poor street cleaner a crappy start to his day. Now, I had a ride to catch. Pull me up, Bob, and I want you down! Pull, I said! Come on! Max, I can't leave you alone for 5 minutes. What the hell happened in there? They jumped us. Same guys from the party, I think. They grabbed the girls and Marcelo, but he's here now. Yeah, don't worry about me, homie. I'm just the guy paying you lots of money to protect me. Yeah, what were you drinking? Bet your ass I was. You try staying in there for 5 minutes sober. Oi, hola! Look, there they are. Quick, get after them! Are you crazy? We can't just leave her! Max, you gotta do something! Come on! Get the rifle back there! Whoa! Мы начинаем КВН. Так, надо этого, по-моему, убить сначала, нет? Есть. She's making a run for it! Hey, hold on! Bring it around! Move! You're gonna lose her! Whoa! Мы тут должны ей помогать, чтоб ее не убили. Где? А, вот. Фак! Чуть не добежал. Не. Нормально. О! Успел. Ты все боишься, что у меня закончатся патроны, я просто не успею. Воу. Фак.
Нормально, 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 все хорошо. Воу, воу! Воу, воу, воу! Фак! Я просто не попал в него! Я просто в него не попал несколько раз. Это ужасно. Это ужасно тупо и неприкольно. Но я старался. Я старался. Это первый раз, когда я переигрываю задание. Ну, ничего, нормально. Просто она вот как бы... Я просто не хотел попасть с нее, вот и все. Кто, где? Воу, почему вас так много? Да фак, я ни в кого не попал. Да что ты? Норм. Что, ты живой еще? Кто? А, вот еще бежит чувачок. Перезарядись пока. Норм. Норм. Вау, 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 вау. Так, мы его немножко заспамим. А, вот, это вот тут вот чувак стреляет с... базуки. РПГ, РПГ по-умному. Так, я должен попасть в нее. Воу, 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 воу. Почему? Вот, нормально, попал. Так. Ну, да что ты? Да не дергай вертолет! Опять? Опять? Нормально. There was a goddamn army of these goons. Clearly, somebody wanted these girls bad. Or maybe they just assumed the Broncos security team consisted of more than a drunk American has-been and a Brazilian never-was who should have paid more attention in flying school. Either way, I needed to find Giovanna before they did. Так, что, я пособираю патроны, да? Может, что-то я тут еще найду? Нет. Ничего я тут не нашел. Так. Окей, так, тогда идем. Ага, ага, вот первые наши клиенты. Воу, воу, ты жив? Воу, как, почему вас там так много? Фак. Воу, как вы далеко, я ж вас так не попаду отсюда. Воу, воу, и ты еще. Ааа, не беси меня, не беси меня. Окей, прыгай. Так. Попал хотя бы в голову, хотя бы так. Нормально. Ты же умер! Умер, нормально. Есть. Кто тут где еще? Кто тут где еще? Фак! Кто? Как? Ужасно. Ужасно, тупо и неправильно. Так, еще раз, я не знаю, патроны. Да, походу уже нету патронов. Нет, патроны мне уже не дают, потому что я не заслужил. Так, давай ты. Почему вот я опять не могу убить первого типочка, который тут сразу стоит? А-а-а! Есть, давай следующим. Следующий. Где? Кто по мне стреляет? А у меня даже аптечки нету. Оу, фак! У меня даже нету аптечки. Подожди, тут где-то наверняка должна быть аптечка. Тут наверняка должна быть аптечка, нет? Нет, тут нету аптечки. И как мне жить? Меня же сейчас убьют. А, так я отхиливаюсь даже потихонечку. Я потихонечку отхиливаюсь. Фак, вот я только выглянул, кто меня убивает? Кто? Ладно, ладно, сейчас. Я буду очень-очень-очень осторожным. Хотя, наверное, суть в том, что
Я сразу вылезу из этой дырки, потому что я тут только туплю, скажем так. Вот этого надо убить сходу. Вот так вот я буду их... Вот так вот я их буду решать. Вот так вот я буду их решать. Так, подожди, давай, бери. Норм. А, патроны. Есть, есть. Так, по мне, по-моему, как минимум никто не стреляет. Это меня уже очень сильно радует. Очень сильно меня это радует. И что? Так, может я найду какой-то тут автомат нормальный, нет? Я хожу как лох с УЗИ и пистолетом. Нет, значит я таки буду ходить как лох. Дробовик? Ну ладно, давай. Ну я реально, я не люблю дробовик. Воу. Да что? Да фак ты! Я просто перезаряжался. Я просто взял дробовик, думаю, надо бы перезарядиться, начинать перезаряжаться, и выбежал чувак и меня убил. А так все было круто, значит это знак. Это знак, я не буду брать этот дробовик, потому что с ним будут одни неприятности. Воу, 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 подожди, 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 подожди. Да что ты? Бери вот так вот, да. Так, а почему я с этим вот револьвером? Воу, фак, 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 фак. Норм, норм. Кто вот опять по мне кто стреляет? А-а-а, я тебя увидел, я тебя увидел. А, нет, подожди, он жив. Вот, теперь он не жив. Так, значит что? Значит, мне надо поменять... Я просто не хочу ходить с револьвером. Он мне неудобный, он мне не нравится. Надо взять обычный пистолет. Тут есть у кого-то обычный пистолет? Просто самый обычный пистолет. Я... Может, я могу взять вторую... Нет. Нет. Поэтому, может, у меня получится взять два УЗИ. Но нет. Я по-любому буду ходить с одним револьвером, да? Такая уж моя судьба. Сейчас же выбежи тут опять. Давай, выбегай, выбегай. Вот. И он все равно меня попал. Кто? Откуда? Ой. Кто и откуда? А-а-а! Это и есть вот хардмод, да? Сложность. А там же потом еще вообще хардкор. И вообще супер-супер сложный уровень. Есть. Блин, он все равно он попал мне в ногу немножко. Он попал мне немножечко в ногу. И я ни в кого не попал. А вот так нормально. Да давай же! Вот. Что ты? В этого хотя бы. Этого убей. Этого убей. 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 Молодец. Молодец. Ух, нормально. Ага, с дробовиком. Что, у тебя нету пистолета? Ой, пистолета. А потом на УЗИ, что ли? Что ты только с револьвера стреляешь? А-а-а. Сейчас должно получиться. Сейчас должно получиться. Я не знаю как, я не знаю почему, я не знаю зачем, но должно, должно. Потому что слишком долго как-то я этот вот... Одно место. Слишком долго я его мучаю. Вау, кто? Где? Откуда? Бойня. Классно. Мне надо, короче, палить. Где он? Я его не вижу. Я его не вижу отсюда. Сейчас я опять выйду, он опять меня убьет. Давай вот так вот. Нету тут никого, нет. А вот, а теперь он появился, падла, теперь он появился. Фак, у меня патроны, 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 патроны. Стоп. Нормально. Да ну!
Почему? Как? Я ж даже их не вижу. Как это геморно. Так, но мне надо меньше вот тут получать урона. Блин, я опять с УЗИшкой и без револьвера. Я ж тебя убил, и тебя я убил. Все нормально. Теперь ты. Да, нет. Ты ж фак. Все? Нет, не все. А вот теперь все. А вот теперь вот уже все. Фух. Ну я хотя бы не настолько сильно покоцанный, как это было раньше. То есть сейчас у меня шансов больше выжить на этой дорожке смерти. Давай, выходи. Специально тебя маню. Опять пошли объявления, очень в тему. Ну, что поделаешь. Есть. Вот теперь вот этого надо убить. Вот это вот. Он меня, наверное, убивает все время. Где? Все, тебя нету больше. Все, замечательно. Я просто замечательно иду. Просто восхитительно. Да? Да. Наверное, да. Воу. Это опять эти дробовики. Нет. Блин, почему вы все с револьверами? Воу. Почему тут нету аптечек ни у кого? И нигде. Подожди, меня кто стреляет или что? Или это мне показалось? Нормально, все, не трать патроны на него. The odds on Giovanna still being alive were getting worse by the second, and if Fabiana wasn't dead already, мне нужна аптечка. Start wishing she was. I was up for one god-awful performance review. Чувак, это очень интересно, но мне нужна аптечка. Where the hell was Passos? We were two failed cops failing miserably at being bodyguards. He approached everything with about as little preparation as I did. Maybe that's why we got along. Giovanna! Max! Over here! What's happening? Where were you? Are you all right? What, do I look all right? Don't worry, we're gonna get you out of here. Passos, where is he? Is he okay? I had to make a quick detour. He's fine. He's right there. Oh my god, it's Kaul! Giovanna! Kaul! What are you doing? Giovanna! Hey! No, nothing. Go. Seems like I wasn't the only guy around here who had taken his eye off the ball. Are you okay? My weakness was the drink. Passos was the sister. Things were turning pretty ugly in this town. The boss's girl was gone, and part of me wished I was too.
началась третья глава. А значит, что эта серия уже заканчивается. Третья глава будет в следующей серии. Да. Всем тогда спасибо за просмотр. Увидимся в следующей серии. И всем вам пока.